Здравствуйте, с вами магазин База Автозвука. Сегодня мы рассмотрим мультитул швейцарский нож от компании Victorinox. Модель называется Ranger Gripe. По-другому название 0.9663MC. Вот так вот. Такая вот коробочка. Производится непосредственно в Швейцарии данный нож. Есть небольшая инструкция. Вот так вот выглядит она. Вот, ну и сам нож. Вес его 172 грамма. Ширина 33 миллиметра. Вот. Высота 22,5. Длина в сложном виде 13 сантиметров. Так вот, как мы видим. Здесь материал используется, это нержавеющая высококачественная сталь. Вот. Главный здесь идет нож, получается самый длинный. Вот. Длина заточенной поверхности составляет 8,5 сантиметров. Когда первый раз в руку попал, данный нож ранее пользовался, и на рукоятках обычно просто значки были, то есть нанесены. В данном случае, чтобы спрятать нож, вот этот вот значок идет кнопка. Ее нужно нажать, и тогда сложится нож. Одной рукой, в принципе, можно доставать и без проблем пользоваться. Помимо ножа, нож, кстати, очень острый. Давайте попробуем его в действии. Как мы видим, вообще без проблем режет. Вот, помимо ножа здесь еще идет пила. Далее открывашка для бутылок. Также для консерв есть открывашка. Отвертка крестообразная. И также есть шило. Помимо всего этого, по стандартному набору зубочистка пластиковая и пинцет. Пинцет очень классная вещь, особенно если вы где-то на природе или работаете на даче. То есть если какая-либо заноза попадет в руку, без проблем можно по-быстрому достать этим пинцетом. Дополнительные характеристики и стоимость такого ножа вы сможете узнать на нашем официальном сайте автозвук.ua.